уважаемые родители и ребята! Сегодня я хочу предложить вам сделать вот такую аппликацию. Кораблики плывут. Для этого нам с вами понадобится листочек, заготовочки из цветной бумаги, клей, кисточка и салфетка примакивать лишний клей. Итак, берем солнышко, намазываем клеем, поднимаем, приклеиваем в правом верхнем углу. Примакиваем салфеточкой, убирая лишний клей при этом. Теперь приклеиваем наши с вами ручейки. Не обязательно их приклеивать друг с другом рядышком. Можно на расстоянии приклеить, как понравится вашему малышу. Я решила приклеить их вот таким образом. Естественно, не забываем промакивать лишний клей салфеточкой. Приклеив последний ручеек, макнув салфеточкой, приступаем к нашим корабликам. Я сделала уже заготовочку такого кораблика. Как она делается? Берется квадратик размером 5 на 5, складываем его треугольничком, раскрыв, загибаем еще треугольничек, делая в виде паруса. Чтобы было более похоже на кораблик, загибаем немножечко вниз. Вот кораблик наш с вами готов. Перевернув кораблик, намазав клеем, пускаем его по нашим ручейкам, примакнув обязательно салфеточкой. И так мы делаем со всеми нашими корабликами. С зеленым квадратиком мы поступаем также. Складываем из него вот такой вот кораблик. Загнув уголочек внизу, получается кораблик. Вот и все. Работа наша с вами готова. Всем желаю удачи!